Ребят, мы сейчас находимся на даче. Нам здесь делают, строят как бы ее. Вот, мы здесь планируем, как будет все стоять, как будут делиться комнаты. Вот, сейчас я вам хочу показать, спуститься. Нам недавно уже делали камин. Вот, сейчас спущусь, вам покажу, как его сделали. Мне нравится, девочкам тоже, да? Там можно и запекать, и делать шашлыки, и есть комфорчики такие, и еще есть, она выполняет функцию обогрева вообще дома. Сейчас вам покажу. Вот я спустилась уже на первый этаж, я, кстати, была на втором этаже. Вот так вот сделали нам камин. Смотрите, сейчас я покажу его. Вот здесь получается зона для шашлыков, барбекю. Вот здесь это камин. Вот далее, вот смотрите, вот так идет ввысь. Получается. И вот здесь еще так все, еще строительством. От строительства все осталось. Вот здесь получается духовочка. А вот здесь вот такие вот, это для ростовки, там закидывать дровишки. Сейчас отойду, вам покажу, как выглядит. Ева, да, я уже. Вот, смотрите, вот так вот выглядит. Это все. Вот. Недавно сделали. Пользоваться камином и, вообще, в общем, можно будет через 2 недели, пока все станет на свое место, подсохнет, вот. Так что ждем побыстрее уже протестировать. Вот еще сделали такую вот шпаклевку, получается, да. Вот, так что скоро будем уже красить стены. Сейчас вам покажу цветочки, какие выросли у нас на даче. Смотрите, вот такие вот вещицы. Они, кстати, очень хорошо растут. Сейчас, кстати, прошел ливень. Смотрите, вообще неприхотливые растения, их можно соединить, они красиво оплетают забор. И вот еще цветочки. Идем, как называется эти цветы? Вон, видите? И вон немного видится. Красиво. Красивые розочки, смотрите. Это карликовые, да, такие маленькие. И вон еще розовые. Смотрите, Видишь, ребята, сюда, и сюда дым не идет. тестируем, как горит. Прикольно. И вот сюда дым не идет, да? Ребят, мы сейчас приехали на волейбол. Кстати, мы уехали, когда уезжали с дачи, начался сильный ливень. И говорят, что была сильная гроза и вырубила грозой, типа, трансформатор. Ну, не вырубила, а из-за того, что дождь, наверное, и туда попала вода. Ну, короче, да. Короче, там случилось такое, что да. Вот. Сейчас мы уже приехали домой. Ой, приехали на волейбол. Такое море немного неспокойное. Да, небольшие волны, но были тучи вообще. Была очень плохая погода, а сейчас вроде бы нормально. Вот. Сегодня достаточно много людей. Сейчас будем играть. Надо сначала размяться. Ребят, мы уже поиграли в волейбол. Сегодня такой красивый закат. Потому что тучи там. Сейчас мы уже собираемся ехать домой. Ребят, мы уже приехали домой. Сейчас, наверное, выберем какой-то фильм, будем смотреть. Купили мороженое к фильму. Вот. Так что у нас будет вечер для просмотра фильма. Еще не знаю, какой будем смотреть. Я выбираю.
Так что буду заканчивать свой влог. Хочу сказать спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И увидимся с вами завтра. Всем пока-пока.